Вопрос загрязнения воздуха один из самых серьезных, и к нему в Башкортостане очень пристальное внимание. Давайте об этом поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Я представляю гостя в студии Нияз Фазылов, министр природопользования и экологии Республики Башкортостан. Нияз Мансурович, здравствуйте. Здравствуйте. Мы, конечно, с вами сошлись к тому, что в экологии несерьезных вопросов нет, и любой вопрос, это на самом деле вы воспринимаете очень остро и реагируете на него. Но именно сегодня давайте поговорим о воздухе, о том, чем мы дышим. И мы с вами говорили о том, что это именно такое, у воздуха есть такое свойство очень быстро меняться, роза ветров и так далее. Но давайте поговорим сегодня о том, насколько было в последнее время случаев превышения предельно допустимой концентрации. Хотелось бы отметить то, что в целом мониторинг атмосферного воздуха в Российской Федерации, в Республике Башкортостан в частности, осуществляется несколькими организациями. В первую очередь это, конечно, служба по мониторингу за окружающей средой «Гидромет». Есть региональная сеть мониторинга, это сеть, которая находится на балансе Министерства природопользования и экологии. У нас 12 автоматических станций, 4 передвижных станции по Республике Башкортостан. Причем наибольшие из них сосредоточены в городе Стерлитамаке. 3 автоматических станции в Стерлитамаке, 2 в Салавате и 2 в городе Уфе, где мы круглосуточно осуществляем мониторинг атмосферного воздуха. Превышения они значительные, количество их в разных городах по-разному, но я могу сказать, что наибольшее, конечно, превышение зафиксировано в городе Стерлитамаке. Это больше 1000 только за текущий год. Это по разным показателям, это и сероводород, это и пыль, и прочие вредные вещества, так называемые маркерные соединения для крупных химических предприятий. Ну, теперь неудивительно, почему именно в Стерлитамаке сразу 3, если я не ошибаюсь, передвижные лаборатории, о которых вы сказали. Нияз Мансурович, с чем связаны именно эти случаи и как они расследуются? Если вы о них в курсе, стало быть, вы изучали природу этих нарушений? Да, действительно, мы проводим детальный анализ с точки зрения аналитики. У нас действует подведомственное учреждение, так называемое Управление государственного аналитического контроля. Это подведомственная лаборатория Министерства природопользования и экологии. Каждый случай расследуется детально, превышение предельно допустимых концентраций. И уже после этого делается выборка потенциально предприятий, которые могли быть источниками. Вся эта информация направляется в правоохранительные органы, в надзорные органы, для того, чтобы уже проводились проверочные мероприятия в отношении предприятий и уже привлекались они к санкциям. То есть это и штрафы, и плата за негативное воздействие, ну и в целом ущерб, который может быть посчитан для каждого предприятия. Вот как реагирует предприятие на нарушения? Вообще, как построен, мы в общем и целом поняли, как построен именно вопрос мониторинга воздуха в республике в целом, это какие ведомства задействованы, но теперь важно понимать именно, как на предприятиях осуществляется этот контроль. Есть ли какие-то у них требования? Наверняка есть, но вот какие? Ну, я бы хотел сказать, что многие предприятия у нас построены были в советское время. В настоящее время законодательство, конечно, природоохранное, экологическое, оно крайне ужесточено и очень много современных требований. Простой пример. С 1 января 2025 года все предприятия должны иметь так называемое комплексное экологическое разрешение. Ну, это, по сути, паспорт работы предприятия, где все процессы описываются. С 1 января 2028 года все предприятия обязаны установить датчики контроля выбросов на, будем грубо называть, на источниках, это трубы. То есть на каждой трубе должен стоять датчик выбросов, который должен в режиме онлайн передавать информацию. Если происходит превышение, то, соответственно, уже штрафные санкции автоматически фиксируются. Ну, это как там фиксируется у нас дорожное движение, да, правила дорожного движения, автоматическая фиксация. Конечно, мы стремимся к этому. На многих предприятиях внутри есть производственный контроль, есть собственные лаборатории. Всегда очень интересно слушать экологов предприятий, которые говорят, что за весь период работы они ни разу не видели превышения и так далее, и так далее. Хотя мы все это фиксируем и в границах санитарно-защитных зон. Здесь ситуация, наверное, заключается немножко в другом. До тех пор, пока датчики не будут установлены на трубах, на источниках выбросов, сложно будет доказать, что именно это предприятие явилось источником неприятного запаха, выбросов негативных. Хотя неприятные запахи это не всегда превышение. Да? То есть, и мы можем даже не почувствовать, с другой стороны, мы можем даже не почувствовать, что у нас есть кратное превышение какого-нибудь крайне вредного вещества, например, диоксина. Да? То есть это тоже очень-очень внимательно надо за этим смотреть. Вот вы говорите о том, что будут установлены специальные механизмы практически на каждой трубе, да, для того, чтобы онлайн уже посылать информацию о нарушении. Есть какая-то программа, к какому, допустим, году должны быть установлены эти нарушения? К 2028 году. С 1 января 2028 года все крупные промышленные предприятия, так называемые объекты первой категории, они должны иметь датчики контроля атмосферного воздуха. За чей счет будет это осуществляться? Только за счет предприятий.
Готовы сами предприятия, то есть подписались, может быть, соглашение какое-то, если они понимают, что это нужно сделать? Я просто приведу пример. У нас в 2019 году вышел закон, в котором всем предприятиям давалось время до 2025 года разработать паспорт. Да. Могу сказать, что таких предприятий республики 112. Из них львиная доля еще даже не приступала к разработке. А к чему это все ведет? Что с 1 января 2025 года Росприроднадзор по данным предприятиям будет в 100 раз увеличивать плату за негативное воздействие на окружающую среду. То есть они будут отвечать рублем. Поэтому здесь предприятия сами заинтересованы в максимальной модернизации. Но прошло время, когда уже предприятия, так скажем, закрылись. Вы все знаете, что у нас подписано четырехстороннее соглашение между крупными предприятиями: Газпром Химсалават, Башкирская содовая компания, в этом году Сертамасский нефтехимический завод, Синтез Каучук. Они все включились. Это действительно уникальный случай, когда предприятия показали, сколько же будут они тратить на природоохранные мероприятия, какие мероприятия они будут проводить, какие установки, например, очистки серы в городе Салавате, Газпром Химсалават. Это существенные инвестиции в природоохранную сферу. Ну вот мы с вами говорим в основном о крупных предприятиях, и вы назвали число, их 112. Они худо-бедно занимаются экологическими вопросами, но есть же и мелкие предприятия. Вот их численность какова? Вы знаете, их численность исчисляется несколькими десятки тысяч, да, те, которые осуществляют вид деятельности промышленность. Все они находятся под надзором Министерства природопользования и экологии, по категориям я имею в виду. То есть у нас как разделено? Самые крупные промышленные предприятия, так называемая категория объектов негативного воздействия на окружающую среду. Каждый объект имеет свою категорию. Там промышленные предприятия — это первая, в основном вторая категория. Третья, четвертая категория — это малые предприятия, которые осуществляют свою деятельность, они поднадзорны Министерству природопользования и экологии. Конечно, мы осуществляем мониторинг. Здесь бы я все-таки хотел бы обратить внимание на администрации муниципалитетов, потому что на местах четко видно, какое предприятие, каким видом деятельности занимается. И не всегда Министерство природопользования и экологии может адекватно среагировать. Поэтому здесь необходимо создавать и общественные экологические советы на местах, и главам муниципалитетов, либо отделам, которые занимаются экологией, здесь более такую взвешенную политику или более открытую политику с точки зрения взаимодействия с данными предприятиями. Потому что законодательство экологическое, оно крайне продуманное, и оно крайне сложное с точки зрения того, чтобы запустить какое-то производство, необходимо пройти очень много согласовательных процедур, получить лицензию, предельно допустимые выбросы и так далее, Роспотребнадзор, Росприроднадзор и так далее. Я лишь к чему говорю? О том, что сейчас законодательство оно крайне зарегулировало вот эти все экологические процессы. А многие предприятия, не зная этого, запускают производство, а потом приходится просто с этими инвестициями прощаться. Муниципалитеты как сейчас регулируют этот вопрос? Выстроен ли процесс? Я могу сказать, что в городах Стерлитамак, Салават этот процесс выстроен. Есть общественные экологические советы, они периодически собираются, туда приглашаются крупные предприятия, заслушиваются их планы. Это действительно, так скажем, изменения, которые позволяют выслушать предприятия. До 2019 года, в принципе, предприятия никогда не информировали ни правительство, тем более муниципалитета о том, что они планируют делать. Нияз Мансурович, а как реагируете на жалобы именно обычных жителей, которые звонят, зачастую через 112? Любой сигнал на превышение или на плохое качество воздуха, или на неприятный запах, он попадает в единую диспетчерскую службу, после этого распределяется либо лаборатория Министерства экологии выезжает, либо лаборатория МЧС выезжает, фиксируются все превышения, после этого мы уже передаем в правоохранительные органы для того, чтобы уже производили поиск того нарушителя, который это все осуществил. Получается, что за вопрос именно загрязнения воздуха отвечают сразу несколько ведомств, организаций. Это и Гидромедцентр, который мониторит, и у них установлено... Можно поподробнее об этой системе и как именно попадают эти информация до Росприроднадзора, Роспотребнадзора, до вас доходит? Так же, как прогноз погоды. То есть посты Росгидромета, они фиксируют превышение и направляют бюллетень о возможных превышениях предельно допустимых концентраций в Роспотребнадзор, Природнадзор, в природоохранную прокуратуру, в Министерство природопользования и экологии. И мы со своей стороны, тоже круглосуточно обрабатывая данные с наших автоматических станций, также направляем информацию. В случае, если это наш надзор, конечно, инспектора выезжают, анализируют, и после этого уже согласовываем проверочные мероприятия. Насколько быстро доходит информация?
Информация доходит быстро. Вопрос проведения проверочных мероприятий, он долгий, согласования с органами прокуратуры. А проведение мониторинга, ну, я думаю, что мы в течение суток там, да, сможем проанализировать. А мы оперативно реагируем. Ну и сейчас интересный вопрос о том, вы уже сказали о том, что крупные промышленные предприятия гораздо ответственнее реагируют на вопросы экологии, но и до них доходит также прогноз погоды, о том, какой ветер ожидается и так далее. Вот просветите и в этом направлении. Вы знаете, есть такое понятие неблагоприятные метеорологические условия, НМУ. Каждое предприятие в соответствии с действующим законодательством должно разработать план мероприятий в рамках НМУ. Это снижение объема производства, снижение объема выброса, да, то есть полный так называемый производственный экологический контроль, в рамках которого все экологи на предприятии, главные инженера об этом знают. Когда происходит прогноз погоды, НМУ, штиль, ну, по-другому мы назовем это, все предприятия обязаны реагировать. Суть в том, что не всегда, ну, может быть, это неответственный подход к данным процессам, но в целом это все также законодательно зарегулировано, и все эти планы мероприятий, они согласовываются с Министерством экологии для этих предприятий. Вот вы говорите, что, может быть, не всегда реагируют, но есть ли какое-то наказание, если не реагируют и все-таки выбросы есть, или это пока... Вы знаете, наказание есть, вплоть до уголовной ответственности, на самом деле, для сотрудников, которые отвечают за эти производственные процессы. И примеры тому имеет место быть. Их, наверное, немного, да, но в целом такая практика уже складывается, как по стране, в Республике Башкортостан есть. Отзываются лицензии, приостанавливается работа предприятий, поэтому здесь ответственность, она крайне высокая. И многие предприятия сейчас, дабы не подпадать под штрафные санкции, они поэтому и разрабатывают эти программы с точки зрения модернизации. Конечно, пока этот процесс не идеален, но мы стремимся к тому, чтобы у нас система мониторинга и система анализа в целом, и система ответственности, она была более прозрачной и более, так скажем, качественной. То есть сейчас все-таки экологическая культура стала выше, если даже сравнивать, 2019 год, это всего лишь 5 лет назад, все-таки она стала выше. Это планомерная работа с точки зрения взаимодействия и открытости, в первую очередь, республиканских органов исполнительной власти. Вы знаете, как глава республики Рустам Фаритович уделяет внимание вопросам экологии. Это и реформа обращения с отходами, это и нерадивые у нас подрядчики, операторы, рекультивация свалок, проблемы недропользования те же самые, да, то есть за Урале, вопросы атмосферного воздуха. То есть, конечно, это планомерная работа, которая в любом случае рано или поздно дает свои плоды. И количество жалоб жителей, оно говорит о том, что жители неравнодушны к этим вопросам, и действительно они обеспокоены вопросами качества окружающей среды. Значит, экология зависит от каждого? Конечно. Спасибо огромное, Нияз Мансурович, что пришли сегодня к нам в студию, пообщались с нами, ответили на эти вопросы. И я надеюсь, что к 2028 действительно все эти амбициозные планы о том, что на каждой трубе будет датчик, они будут действительно реализованы. Спасибо. Спасибо. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.